Raccoon's Road. Занимаемся тем, чем заниматься не советуют. Уже сюда на пригорок начал подниматься. И я долго сидел возле палатки, ждал, когда он уже подойдет настолько близко к палатке. Но нет, потом развернулся и ушел. И будем двигаться к хребтам. Вот, наверное, это они. Поднялись примерно на ту высоту, с которой вчера спустились. И все, и мы попали еще. Нас там угощали тортом и конфеты все вместе с днем рождения. Да. Вот там пик Непала, самый высокий. Если уж и начинать с чего-то этот фильм, то, пожалуй, стоит начать сначала, со свадьбы. Мы только что поженились. Я мог бы отвезти невесту по путевке в Турцию. В отель все включено, где мы могли бы спокойно отравиться икрой, устрицами и халявным шампанским. И, вернувшись домой, как и все, рассказывать, как было незабываемо в баре и бассейне отеля. Но вместо этого я решил ей устроить медовый месяц в своей стихии. Мы собрали моей жене экипировку и полетели в Болгарию. После краткого знакомства с Софией и дегустации балканской кухни наш путь лежал на самую высокую точку Балканских гор. Я вез свою не имеющую опыта и неподготовленную жену в первый в ее жизни поход. Туда, где тропы теряются в облаках, где вместо Wi-Fi ветер, а вместо рум-сервис следы медведя на тропе. Где волки воют не от голода, а от разочарования в погоде, а ядовитые змеи прячутся под камнями, напоминая, что здесь ты гость, и природа диктует правила. Что могло пойти не так? Доброе утро. Проснулись. Занимаемся тем, чем заниматься не советуют. Грею воду в палатке, просто чтобы тупо сэкономить газ, чтобы не раздувало пламя на ветру. Ну, нельзя в палатке разогревать, потому что может палатка сгореть, можно угореть, но я открылся, поэтому аккуратно грею. Сейчас уже 8:30. Ну, ночь была так себе. Полночи первые были стрёмненькие, потому что сначала начал кто-то кричать: Мария, говорит, лиса. Я тоже подумал, что лиса. Нет. Потом это оказались люди, и так удивительно, тут на много километров вообще никого нету. И кричали люди, я вылез из палатки и смотрю, фонарь на соседнем хребте. А это гнали коров, этих, которых мы вчера тут разогнали. И ночью уже, не знаю, 12, 11, уже темно было. И вот они коров гнали, а потом этот фонарь, то есть коровы уже ушли, уже по звуку слышно было, что коровы ушли. А фонарь еще долго-долго, он спустился вниз, спустился сюда, где мы хотели вообще вначале стать. Хорошо не стали там, потому что через поле гнали бы коров. И спустился туда, где эти лошади были, подошел уже сюда на пригорок, начал подниматься. И я долго сидел возле палатки, ждал, когда он уже подойдет настолько близко к палатке. Мое воображение рисовало мне злого дикого чубана, который расстреливает нашу палатку за угон скота. Но нет, потом развернулся и ушел. В общем, так, конечно, было. Да, и тут место такое с кочками. Единственное, потому что такое самое, что мы нашли. Да, скатывались друг на друга на этих мешках, оно под наклоном. Как есть, поспали, сейчас будем завтракать.
Кофе себе сделать не можем, потому что с собой осталось только 2 литра воды. Вот 1 литр мы сейчас потратим на кашу и кофе, а 2 литр надо, чтобы вода была в путь. Ну и будем выдвигаться. Идти не так много, но все-таки, я думаю, будет сложно. Ну, как есть. Ну все, собрали лагерь. После себя ничего не оставили. И уходим вот туда, на хребты. И будем двигаться по хребтам к следующему месту. Там хижина будет, к которому мы вчера не дошли. Ну и хорошо, что не шли, наверное. Немножко поднялись. И вот там видно коров, которых сегодня опять выгнали пастись. И вот внизу, где озеро, видно, сидит человек с удочкой. Рядом какие-то грядки. И как парник, теплица. Но я думаю, что скорее всего он там спит. Ну, пастух. Потому что нету тут поблизости, я не вижу хижин. И вот, наверное, это они ночью с фонарем ходили. Ну вот, мы поднялись примерно на ту высоту, с которой вчера спустились. И поднялись мы там, а спускались вчера, ну вот тут. И в принципе маршрут можно было бы, наверное, прокладывать так, но официальный маршрут, я думаю, вел нас через там обрыв этот, где красивый вид. Поэтому, наверное, прокладывали так, потому что здесь, я посмотрел, достаточно просто тоже было бы подняться. Просто, прямой медленный подъем. Ну и вот там, вот там пик Мусала, самая высокая точка Балканских гор, Балканского полуострова и Болгарии. И там на вершине видно метеорологическую станцию. Да, внизу озеро и дамба. И нам вот куда-то туда спускаться. Потом еще, наверное, подниматься. Как же без этого? Тут так все проложено. Подъем, спуск. И дойдем, наверное, до хижины. Какая красота! Мамочки родная! Спустились в такую долинку. Вон мышь побежала. Перебежала через это. Здесь пирамидки. И здесь есть вода немножко. Сейчас наберем воду. Встретили по дороге, уже маршрут более оживленный. Уже вот впереди видно 5 человек стоят на склоне. И навстречу шла женщина с мужчиной. Болгарские туристы с собакой. Постояли, поговорили с ними. И вот, идем дальше. Класс. Да. Источник вечной молодости и желаний. Ты желание загадал? Нет. Почему? У меня было желание, чтобы глаз прошел, потому что руки в мази. И я помыл лицо. И мазь попала в глаза, и в итоге сейчас просто желание было вымыть мазь из глаза. Ну ты же вымыл? Вымылся. Значит, хорошо. желание исполнилось? Видишь, Да, как это всё, работает? Видишь, как работает. А?
поднялись на хребет, получается. И будем двигаться дальше. Красиво. Внизу озеро какое-то голубое. Ну, очень так блестит на солнце. И будем дальше двигаться по маршруту. Ну, достаточно, неплохо идти, на самом деле, после вчерашних подъемов. Сегодня мы не карабкаемся, идем вверх все время, но с нормальным градусом наклона, а не с таким, как вчера было. Видно наша хижина. Вот там озеро, и сразу за озером, там настроен такой, с виду там комплекс, и домики, и большой, как отель, и машины даже, мне кажется, стоят, блестят. Вроде машины, да. Хотя там писали вроде, что ни воды нету, ни холодной, ни горячей, и только кровати нету, типа, отдельных домиков. Не знаю, может, что-то изменилось. И мы пройдем по хребту. Где-то там у нас будет спуск к хижине. Но завтра опять-таки нам надо будет вернуться от хижины снова на эту тропу и подниматься уже на вершину этой горы. И по хребтам уже идти до Мусалы. Если ничего не поменяется, если не поменяется погода, если еще что-нибудь не случится. Но в принципе, как бы план такой. И там водохранилище получается внизу. Остановились на небольшой привал на перекрестке троп. И вот наша завтрашняя тропа наверх, если все будет хорошо, загадывать не буду. И наша сегодняшняя тропа к хижине. Указатели, конечно, я не знаю. Вот написано на Мусалу 7,5 километров до пика. Это не считая градуса подъема, то есть 7,5 километров это тупо по плоскости. И 3,30 часа. На прошлом указателе было написано 8,5 километров и тоже 3,30 часа. До хижины, до нашей, написано 1,1 километр и 20 минут ходьбы. Полчаса назад, больше, наверное, было написано 1,5 километров и 30 минут. То есть это все, я не знаю, как это рассчитано в каком-то темпе. Я думаю, что это тупо на карте расстояние померено и на среднюю человеческую скорость умножено. Не берется в расчет ни высота, ни сложность дороги. Потому что тупо не получается. Мы довольно быстро шли, мы не останавливались, ничего. И без шансов. Вот. Вот как-то так. Тут главное, стоит указатель, что запрещено в национальном парке. Тут главное, все уже люди наделали. Все, что запрещено. Блин, вы убирайте же за собой, что вы? Вы же это принесли, так и унесите. В общем, заехали мы в хижину Гринчар. Такая, интересное место. Ресторанчик есть, алкоголя, конечно, много. Ей можно взять поесть. Есть бунгало, вот там маленькие домики. Но сегодня он говорит, все занято, 90 человек у него сегодня, я так понимаю.
И, ну, есть только койки в общих номерах. Я говорю, ну, нам что-то хотя бы все равно. Потому что в палатке ночевать, если то надо будет очень рано вставать, чтобы это все собрать. Ну, в итоге он говорит, да, типа, ну, найду его место. И пока мы приняли душ, еще не заселились, но душ уже приняли ледяной, это надо было видеть, конечно. Было забавно. Ну, там бойлер еще не работает, ну, тут все строительство идет. И с ледяного озера вода, ну, конечно, круто. Ну, в общем, место классное, и хозяева такие отзывчивые, добрые, как бы. Ну, совсем не то, что было там. Ну, в общем, классно. И, ну, будем сейчас ждать, что там с заселением. Ну, пока все уже. Вышли чуть-чуть погулять по озеру. И вон там удочка чья-то заброшена. И у Марии все ноги в синяках. Ну, это, наверное, после дороги к монастырю, когда, ну, было дичь. Ну вот вода интересная, я думаю, что будет, ну, дико холодная, такая, как была из-под крана, потому что из-под крана она, скорее всего, идет отсюда, из озера, ледяная. Рыбки какие-то плавают. Ну и не подойти, везде такая тина зеленая. Я думаю, что зайти довольно сложно будет в озеро. Ну вот есть нормальное место, в принципе, без зелени, где можно зайти, там сразу глубина и можно купаться. Ну, в принципе, вода не очень холодная, но я думаю, что уже хватит водных процедур сегодня после этого ледяного душа. И Мария говорит, не ходи в воду купаться, там мне сегодня сон плохой про воду снился. В итоге поверю Марии, не пойду. Да, забыл сказать, что в этой хижине надо делать резервацию. Ну, а так как у нас не было ни связи, ни интернета, мы ее и не сделали. Мы же не знали, когда мы до нее дойдем. И сегодня вот у него 90 человек должно быть, но, правда, я пока никого не вижу, наверное, вечером появится. Сюда можно на машине подъехать. Я думаю, что местные приезжают просто отдыхать там, потусить. И вот, да. Так что, если была бы резервация, то было бы проще. А так мы сейчас ждем просто, ну, когда что-нибудь освободится. Ну, в принципе, уже не напряжно, уже так. Сумки скинули, гуляем, переоделись, помылись. И попозже надо что-нибудь покушать уже сделать. Ну, в общем, заселились мы спать. Народу столько. Он сказал, что 90 будет, но сегодня там и день рождения, и все, и мы попали еще. Нас там угощали тортом, и мы там пели все вместе, там, с днем рождения. Народу куча вообще, кто на полу, кто как, сидели в этом ресторанчике. И он такой, он сам замученный хозяин, и говорит, ну, в общем номере. И его мать отвела меня, показала, ну, 8 кроватей, и двухъярусных. И, ну вот, 2 кровати нам. Первые этажи все полные, нам на втором этаже. Но Мария говорит, я к окну пойду, чтобы это самое, чтобы не упасть с кровати, там она в окно упирается. Ну, как бы, а что делать? Людей столько, что... Но все равно атмосфера, как бы, атмосфера такая туристическая, никакого там этого. Есть алкоголь, но все так как бы в меру и, ну, в принципе, кайфово. Такой туристический вайб. В общем, да, будем высыпаться с утра, вставать и show must go on.
Уже за эти дни миниски с одной коленки вылетают, как пружины из старого дивана. В общем так, друзья. Стой. Проходи дальше.